Что случилось-то? Япония только приходил. Не то чтобы традиция, Япония только приходила. Никто не делал. Ну, просто никто не даже в голову не могло прийти для того, что существует. Нифига, он дверь-то открыл. Прикольно, да, спальня? Ну, молодцы на самом деле, да? Давай фоткай. Инстаграм. До наших следующих встреч, они уж поистине обязательно состоятся. Ну и, конечно же, желаю вам исключительно Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. свежей ночи, ну и, конечно же, возвращения пока-пока. Аккуратно. Зубы сводит от кислоты. Ёб твою мать. Ника ФМ. Башкой придет, ты еще что-нибудь. Пиздец. Ох, бля, что творит он хочет? Я так не знала. Есть. Нихуя. Тормози, блядь.
пиздец. Кому? Им. Да. Да не, я тут по Каневскому району. Ложатся, я был когда в деревне, жил в одно время. Там уже в 7 часов, в 8 уже никого нету. Они все спят. Опять он вылетел. Ебануться. Саш, ты чё? Я знаю, тебе было трудно эти дни, любимая. Я только с тобой теперь буду, иди, обними меня. Кстати, выглядишь очень круто, нереально красивая. На меня не смотри, на мутках дело не в стиле. Я и не мутил эту гадость, мне домой мешок принесли. Поставили рядом, сказали, пусть он вот тут постоит. Можем угостить, если надо, на сколько угодно возьми. И я не жадный, но из-за погоды хотелось грустить. Да ладно.